Приветствую вас! Вы никогда не задумывались, какая цель фашистской России в этой войне? Нет, нет. Ту чушь, которую говорит старый пердун Володька Путин и пердит. Это не цель. Как черт у НАТО? НАТО сдохло, она не работает, вы сами видите. Оно как бы есть, и оно как бы нет. По этой причине все эти рассказы старого пердуна, Украину хотели, кто хотел принять НАТО? Байден что сказал, мы не планировали. А тут старый придут, придумал. Нет, они же там точно. Что точно? Что точно? Сегодняшнее вообще смешно. Мать говорит, вот если бы Украину не хотели принять НАТО, я бы не напал. Что за чужие несет? Причем, кто, где, когда? Украину даже не пригласили вступить в НАТО. Самое интересное, что Украина и Россия имеют те же самые соглашения с НАТО, мол, взаимо, так сказать, сотрудничество, не более, не менее. Такой бред, который аж противно слушать. Да, самое интересное, что этот бред повторяет и наши политики. Вот, вот, вы же понимаете, НАТО, при чем тут дурное НАТО? НАТО вообще никакой силы не представляет, она показала полную бездарность, полную. Ракеты бьют по территории НАТО, они не видят. Шахиды залетают, они не видят. А что они видят? Не, НАТО это... Ну, я понимаю, что Кремлю надо было что-то придумать, и он говорит, вот НАТО, НАТО! Пусть идет. Нет, конечно. Главная цель Кремля, они хотят заставить Украину отказаться от завоевания Майдана. Вот это война. Да, революция гидности поменяла уничтожила Украину времен Януковича. Что есть? Ну вы сами помните, что Янукович довольно, ну скажем, вот так. Я бы сказал бы, Украина времен Януковича, ну не только же Янукович. Дружили с Россией. На территории Украины было довольно много российского бизнеса. Украинские компании сотрудничали вообще в 2013 году товарооборот Украины с Россией достиг как бы рекорда. Да, такое было. Ну, чтобы вы правильно поняли, доходило до того, что 60% всей внешней торговли Украины это была Россия. Это ужас, просто ужас. Причем, обращаю ваше внимание, что Украина больше покупала в России, чем продавала. Да, покупали очень много газа. Очень много газа покупали, покупали э, нефтепродукты, ну нефть, не, там даже нефть, ну больше нефтепродуктов. Вообще, тут получалась такая ситуация. Украина больше покупает в России энергетических ресурсов. Ну, те же нефть, нефтепродукты, это же энергетические ресурсы. Продает в России металл, да, тогда довольно много. Продукты питания. Действительно, Украина очень много продавала в России продуктов питания. Э, Продукции химической промышленности, целой за бумажной. И действительно, товарооборот был просто ну, сумасшедший. Ну, то вы правильно поняли, вот если сейчас сравнить, ну взять до войны, вот давайте так, до революции, после революции. Ну давайте возьмем, чтобы уже не брать полностью такие критические годы, э, возьмем, э, ну давайте 18-й год то смотрите, товарооборот Украины с Россией упал тогда в 10 раз. 10. Ну, чтобы вы правильно поняли, да. И тогда действительно Украина была полностью зависимая от России. И вот это вот Россия хочет вернуть. Вот, вот главная цель. Для России очень важно поработить, поработить Украину, сделать с Украины своего вассала, колонию. На сегодняшний момент сама Россия колония Китая. Да, Китай грабит Россию безбожно, ужасно. На сегодняшний момент критическая ситуация экономики России во многом потому, что Китай грабит. Но Россия хочет грабить Украину. Вот в чем беда. Ну, вы знаете, что Беларусь это вообще не страна, а ты черт знаешь что. Ее Россия грабит в одну другую сторону, там действительно ничего уже не осталось. И действительно получается так, что Китай грабит Россию, Россия грабит Беларусь и хочет грабить Украину. И вот за это война. И по этой причине украинский народ никогда, ни за что не пойдет на перемирие с фашистской Россией. Только война. Да, пускай она будет долго. Да, она может затянуться. Но вернуть сюда российский капитал, российских бизнесменов нельзя. Украина полностью очистилась от русских фашистов. Сейчас на территории Украины нет русского капитала. Только украинский, народный капитал, который принадлежит народу Украины, который представлен народом Украины. За это и сражается украинский народ. Чтобы защитить украинских бизнесменов от русских капиталистов. Да, война тяжелая. А как вы теперь? Ну, по бывает. Вы же понимаете, что произошло. Когда был Янукович, он дружил с Россией. Как результат, российские бизнесмены зарабатывали на Украине. Ну, украинские зарабатывали на России, естественно. Вообще, по большому счету, вот этот схема то с газом, он проносил хорошие доходы. Ну, Курченко, помните? Да, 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 шикарные доходы. Получалась какая ситуация? Украина покупает газ. Да, дорого, не спорю. Делает минеральное удобрение, продает в Европу. И получалось хорошо. Там даже с учетом того, что газ покупали дорого, дорого, не дешево. Но так как удобрения в Европе стоили еще дороже, то в принципе. Ну, что вы сказать, вы знаете, что вся говорит Курченко, это Янукович. Ну не совсем так, но он с Януковичем, ну, понятное дело, что он бы не сделал бизнес без Януковича, не спорит. И действительно, вот эта схема приносила хороший доход. Металл. Та же самая ситуация. Э, Украина производила довольно большое количество металла, поставляла в Россию и... Э, скажем, было действительно довольно большие объемы поставок. Мало того, Украина фактически обеспечивала России, если понять, изделия из металла. Но ну, это то, что для строительства. Действительно, ну, доходило до невероятного, что где-то вот, говорит, в Москве строили из украинской арматуры. Да, да. Большое количество строительства в Москве осуществлялось за счет изделий, которые поступляли из Украины. Ну, понятно, что это ну, просто беспредел. Ну, но это грабеж, это полный грабеж Украины, когда мы свой металл поставляли в Москву, чтобы там строили. Это ж, такое вообще терпеть невозможно. Продукты, э, ну вообще был момент, когда действительно э, Рошен, Порошенко э, настолько много продавали кондитерских изделий на территории России, что он вошел в конфликт, причем довольно сильный, и с российскими кондитерами. Ну, в некоторых регионах у Рошен имел лидирующие позиции. Вот такая ситуация. Да, действительно, Россия довольно большая, и для Порошенко было очень выгодно продавать в России. Почему? Ну, во-первых, то, что он производил в Европе, было продать архи сложно. Архи, ну там более жесткая конкуренция, плюс стандарты. Мизер, он продать может. В Азии нереально абсолютно, ну, совершенно другой спрос. Даже другие кондитерские изделия. А в России, да. И по этой причине, да, действительно получалось так. Производят в Украине, потом отправляет ну, типа сырье на липецкую фабрику. Дальше переклеиваются этикетки. И в России, в России, в России. Да. Если посмотреть, липецкая фабрика, ну не просто лидер, она производила такое количество кондитерских изделий, да ни одна фабрика физически столько произвести не может. А он умел, умел, да. Не, зарабатывал шикарно, ну, очень шикарно зарабатывал. Разница в ценах, обалдеть. То есть, ну вот, прибыль шикарная, что было, то было. Да, что касается машиностроения, то вообще беспредел. Полнейший беспредел. Полнейший. Ну, сами подумайте, если железница Укра... э, покупала локомотивы, которые производились из искомплектующие, которые поступали с России. Ну как это может? Ну, это это же просто бандитизм. Да, кредиты на эти локомотивы давал Российский банк ВТБ. Ну, ну это вообще. Да, вот, между прочим, э, в Украине тогда очень активно работали российские банки. Сбербанк России. Причем такую сеть сделал, что начал даже конкурировать. Не, с приватными ему сложно, а вот с такими банками, типа как ⁇ Ощадбанк, да, начинал конкуренцию. ВТБ, ну ВТБ вообще э, банк, он государ такой э, российский государственный, он же э, кредитовал энергоатом, окзалезницу, порты, ну большое количество украинско-российских бизнесменов, причем это такие были объемы, ужас, просто ужас. Нет, это надо было уничтожить раз и навсегда. Вот это грабеж, преступление. Это преступление против всего украинского народа. Это допустить невозможно. Мы должны быть сами. Только сами. Только Украина. Украина только для украинцев. Не может быть. Да, сейчас критование не работает. Ну, черт с ним. Но зато нет русского критования. Мы добились самого главного. Уничтожили российские банки. Уничтожили российский бизнес. Уничтожили... Ну, короче, разорвали все связи. И теперь, когда нас Кремль хочет заставить вернуть это все, не за что. Украинский народ отвергает все российское. Начиная от российских металла, нефти, газа, нефтепродуктов. Только украинское. Только для Украины. Мы лучше будем покупать норвежский газ. Мы будем покупать Нефть из Саудовской Аравии. Хотя это нереально, мы не можем ее переработать. Мы будем покупать нефтепродукты из Литвы. Мы будем, ну, короче, мы будем все делать правильно для украинцев и воевать до тех пор, пока Украина не победит. Потому что так жить, как мы жили, под игом русских фашистов, под игом. Януковича под эксплуатацией со стороны российского бизнеса украинский народ не может. Нам нужна только победа. Поражение не подходит. Вот так вот, ребят. А вы то думали. Из-за чего война? За НАТО воюют только дураки. А конкретные пацаны за бабло воюют. Витаю вас. Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб Економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть... Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже, якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну саме основне. Клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.